Всем привет, друзья! Давно не выходила в прямой эфир, наверное, уже 1,5 месяца, но вот сегодня появилась уникальная возможность поговорить с очень интересной девушкой, с интересной личностью, с Лилией Акучуковой. Немножко расскажу про Лилию для тех, кто не знает. И вот есть у меня новые подписчики, которые сегодня подписались, чтобы прийти в прямой эфир. Расскажу про Лилию. Она является героем книги «Башкор 2.0». Вот этой книги, которую еще, если кто-то еще не читал, еще можно найти. Вот, меня давно люди не видели, поэтому я даже в сторисе давно не появлялась, поэтому hi everyone, hi Мехди. Вот, hi Мехди, то есть Бангладеш, друзья, коллеги. Так, сейчас я подключаю Лилию, и мы поговорим. Я подключу Лилию, и потом расскажу немножко про нее. Давайте подключим. Так, Лилия. Лилия является героем книги «Башкор 2.0» из Лондона. Вот у нас, кто уже держал в руках книгу. Всем привет! Лиля, привет! Привет, привет, Эльвира. Очень рада снова с тобой разговаривать. Давно не виделись, действительно, очень приятно. Да, я тоже рада тебя видеть. Так, вот я расскажу немножко про книгу, потому что сегодня у меня, вот вчера, после объявления и вообще в последнее время много новых подписчиков, и некоторые книгу не знают, поэтому вот я покажу книгу, и здесь у нас идет деление, мы пишем я пишу тут об из интересных, продвинутых наших соотечественников, и вот сначала идет Башкортостан, дальше Россия, и вот дальше у нас тут идет Европа и вот Англия. И вот здесь у нас вот герои, про которых мы пишем, и дальше у нас вот самое первое, у нас идет Лилия Акучукова, и для меня интервью с Лилией является вот очень вдохновляющей, потому что я перечитываю наше интервью, очень классные советы, интересные и очень вдохновляющие, поэтому я советую прочитать это интервью, перечитать, у кого есть эта книга, вот, и вот очень рада тебя видеть онлайн. Взаимно. Расскажи, пожалуйста, вот немножко о себе, откуда ты родом, и где ты училась, и сейчас чем занимаешься и где живешь. Спасибо большое, Эльвира. Сначала хочу сказать спасибо тебе, которая взяла у меня интервью. И я знаю, что у тебя есть две сестры, да? Гузалия, вот с которой мы лично знакомы, и еще самая младшая. То есть у вас три девочки, у нас тоже в семье три девочки. И вы тоже такие вдохновляющие, такие лучезарные, у вас прям изнутри какой-то свет идет, и с вами очень приятно общаться. Поэтому спасибо, Эльвира. Спасибо большое. Пригласила Гузере большое спасибо тоже. Очень красивые, лучезарные, умные, вдохновляющие девушки. Прямо вы сами вдохновляете того, кого вы интервьюируете. Поэтому у нас, я думаю, идет взаимный обмен. Спасибо, да. Ну, это на самом деле так. Что хотела бы сказать о себе? Наверное, вкратце. Э, Значит, родилась я в городе Белорецк. Родители мои, моя мама из города Белорецка, папа из деревни Абзаково. И некоторое время, значит, школу я закончила в Белорецке, потом училась в Уфе на юрфаке, это институт права. Потом у меня была такая более или менее традиционная, скажем так, не карьера, а, наверное, даже путь. То есть во время учебы на юрфаке я не то что подрабатывала, работала на полставки Башкирэнерго юрисконсультом, потом работала в юридической фирме. После окончания института права я пошла работать в арбитражный суд Республики Башкортостан. И параллельно в той или иной степени занималась научной работой, потому что это было всегда интересно. Вот. Но в какой-то момент стало все не так вдохновлять. Наверное, это связано было с поездкой за рубеж. Вот как я тебе в интервью говорила, это была первая поездка в Париж, она была такая открывающая,
глаза. До этого мы ездили в Турцию, но это было совсем другое. В Париж мы поехали с сестрой, и там, значит, мы много ходили в различные... У нас была полностью туристическая программа, мы ходили в музеи различные, на различные выставки, кушали вкусности, круассаны, кофе пили. И вот в этот момент мне как-то показалось, что есть еще и другая жизнь, она более яркая, более насыщенная, такие интересные люди. И что-то вот переменилось в сознании, и я подумала, что мир, он все-таки больше, чем наша республика, он больше, чем наша страна, что вот можно путешествовать, можно общаться. И меня еще поразил тот факт, что многие французы в Париже разговаривали на итальянском, на испанском языке. Ну вот традиционно почему-то английский у них, у французов не идет. Вот. И потому что когда мы приходили, у нас был французский на таком уровне разговорном, английский был более или менее. И мы приходили, и поскольку интересная внешность, все начинали спрашивать. И и говорили, а откуда вы, на каком языке разговариваете. Потом пытались с нами на испанском поговорить, думали, вот вы из Испании, и на испанском, потом на французском, на итальянском. Мне было интересно то, как они быстро переключаются с языка на язык. И для меня это тоже было какое-то открытие, что вот оказывается можно разговаривать на нескольких языках. Вот. Потом, по возвращении домой, я решила заниматься языками. И действительно, когда занимаешься языками, ты становишься человеком, допустим, приобретаешь какое-то другое сознание. Когда думаешь и разговариваешь на французском языке, это совсем другое сознание, другое настроение и другое мышление. На английском языке то же самое, все по-другому. На башкирском языке по-другому, на русском по-другому. Поэтому для меня, вот я увлеклась языками. Потом учила язык, очень хорошо выучила французский язык, мне просто было это интересно, и для меня был это такой барьер разговаривать на французском. Я подумала, ну если я смогу, это будет здорово. То есть ты, получается, это в школе еще училась, когда я вот во Францию поехала, правильно? Нет, Эльвира, В университете? это уже было в университете, да, это было на 3-м курсе. Вот, И ты летний... после Франции начала изучать французский язык? Да, после Франции я подумала, что надо учить английский, потому что английский, он настолько универсальный, потому что в аэропорту, допустим, на английском языке, если будешь разговаривать в любой стране, ну, не ошибешься. И вот для Да. того, чтобы путешествовать, английский язык, конечно, нужен. Вот. Вот у нас привет из Южной Африки, пишут наши соотечественники Зарифа Барлабаева. И вот Гульназ, она из Франции, вот привет написала и ну, вот, улыбки отправила, потому что ну, вот про Францию начала говорить. Вот, то есть, получается, тебя все-таки Франция вдохновила. И я просто вспомнила наше интервью, и ты говорила, что ты подумала о том, что ты можешь сейчас начать делать. Ты просто поняла, что мир такой, он другой, большой, широкий, разный, и ты поняла, что нужно идти в направлении своей, ну, направлении какой-то мечты, и ты первым делом начала изучать языки. Я просто хочу в этот момент добавить, что то, что я, допустим, услышала от других людей, вот вдохновляющие, и вот хочу до вас тоже донести, да, вот когда у тебя есть цель, если у тебя есть цель, то вот говорят, беги к ней, если не можешь бежать, иди, если не можешь идти, ползи, если не можешь ползти, просто ложись и лежи в направлении этой цели. То есть ты, получается, начала делать шаги, то есть можно даже сказать, что ты не просто лежала, а просто, ну, какие-то шаги стала делать, это изучение языков, правильно? Да, совершенно верно, это изучение языков. И я начала общаться с людьми, которые что-то достигли в этой области. У нас была знакомая, ее тоже, есть знакомая, ее тоже зовут Лиля. Она училась, она в совершенстве знала французский язык, и она училась и работала на тот момент, это был 2006-2007 год, она уже работала во Франции, и она там преподавала в Сорбоне. То есть это настолько для меня был человек очень умный, но и эрудированный, и вот она это, по-моему, у меня тоже проблемы со связью.
То есть такая маленькая вещь, вот, которая, может быть, Эльвира делает, или, допустим, наша сейчас вот этот разговор сделать для кого-то, это натолкнуть на мысль, вдохновить, потому что меня всегда вдохновляют люди. Допустим, разговор с той же самой Лилией, мне как-то он немножко подстегнул и показал, что действительно все это возможно. И потом она дала книжки, она сказала интересную вещь. Она говорит, возьмите книжки по французскому, я их уже давно прочитала и знаю, а вот Мгм. для вас они будут полезны, потому что книги должны работать. Мгм. И Мгм. вот так вот Мгм. в разговорах действительно это подтолкнуло. И первый шаг, да, это изучение языков и общение, наверное, обмен опытом и спрашивать совет у других людей, которые уже что-то достигли. Вот. Вот это вот. Да, это люди вдохновляют людей, да, очень, очень классно. И ты, получается, поставила цель, что хочет даже после университета, устроившись на работу в арбитражный суд Республики Башкортостан, у тебя была цель поступить, учиться за рубежом, правильно? Да, у меня была цель такая учиться за рубежом, потому что когда приезжаешь турист, как турист за рубеж, все равно ты некий гость, и вот так вот по поверхности можешь страну узнать. Когда ты остаешься там на более долгое время, там, да, можно завести интересный там родились, жили, и поэтому намного интереснее именно учиться в какой-то стране. Но к этому, наверное, мы перейдем чуть попозже, потому что это сложнее, во-первых, Да. это Мгм. время, это деньги. Вот два компонента, которые не всегда и не у всех, к сожалению, есть. Мгм. Мгм. Хорошо. Ты хочешь про это потом? Давай тогда расскажи, чем сейчас занимаешься. Ты можешь рассказать про это, где ты сейчас живешь? Вот я помню, что во время презентации книги «Башкор 2.0» президента отеля, во время презентации, ты, по-моему, не могла сначала. Ты сказала, что не сможешь приехать, отправила мне видео, а потом у тебя появилась возможность приехать. И вот это было очень классно, что ты, несмотря на то, что ты работаешь в Лондоне, смогла приехать. И на самом деле ты многих вдохновила. И мне девочки мои знакомые вот часто пишут, что вот меня вдохновила та девушка из Германии. И вот про тебя, про девушку Лилию Акучукову из Лондона, мне тоже писали, что вот ты смогла ну, вдохновить людей, рассказать. Ну, очень классно. Вот расскажи, чем сейчас занимаешься? Спасибо, я очень рада, что хоть кому-то как-то смогла помочь именно вдохновлением, но это очень много значит. Я сейчас живу и работаю в Москве, но работаю я в основном с иностранцами. Это, наверное, процентов 80, может быть, даже 90% работы. И она заключается в том, что мы делаем по российскому праву для иностранцев, живущих в Москве или в России, или же для иностранцев, которые живут за рубежом, это Англия, даже Америка, то, что касается относительно российской, допустим, территории или права. Вот, то есть всегда какой-то зарубежный элемент присутствует, что очень интересно. Вот, Мгм. конечно, Лондон, он очень интересный, но вот пока территориально я нахожусь в Москве. Но вот на период вот этих вот ограничений я из Москвы уехала, потому что ну, там сложная обстановка, и я Мгм. сейчас нахожусь в Башкирии. Вот. Мгм. Очень многие наши земляки сейчас находятся в Башкортостане. Я сама там была 2 месяца примерно. И вот сейчас я тоже в Санкт-Петербурге. Ждем, пока границы откроются. Вот. Вопрос такой вот. Гульназ написала. Ух ты, она сейчас тоже во Франции, интересно, этот преподаватель. Гульназ тоже учится сейчас на магистратуре во Франции на международные, так, у нее международная коммерция, международная логистика, так, международная менеджмент, я не помню вроде бы. Вот, расскажи про Лилию, преподавателя. Вы сейчас с ней общаетесь? Она же тебя все-таки вдохновила? Мы давно уже с ней не общаемся. Она переехала если я не ошибаюсь, она долгое время работала во Франции, потом по семейным обстоятельствам она вернулась в Уфу. Но она в Мгм. Уфе тоже преподает. И она Мгм. сказала, что вот на момент, когда мы с ней разговаривали, она сказала, Франция, это здорово, это отлично, там, если получать образование, то да, у нее была техническая специальность, то есть это не юриспруденция, это не экономика, и там она действительно получила очень много знаний, навыков.
и как преподаватель, и как специалист. Потом она патриотка, и поэтому она сказала, здесь в России вот дословно поле не паханное, и поэтому я хочу приехать сюда и поднимать, она очень идейный человек, она сказала, хочу обучить студентов чему-то интересному и новому. И вот на тот момент она уже больше была в России, и вот когда последний раз я узнавала, она уже преподает в каком институте, не знаю, не помню, но вот она уже в Россию переехала. У нее вот по идеям и по семейным обстоятельствам, там семья, то есть родители, вот, поэтому она переехала сюда, обратно. Очень интересно, это классно, вот когда возвращается, это интересный пример. Ты, получается, тебе посчастливилось учиться в Канаде, во Франции и в Лондоне, правильно? Да, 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 да. Да. Это Расскажи, пожалуйста, вот как так получилось, что вот ты отучилась вот в таких университетах? я, да, расскажу и, наверное, буду параллельно давать советы. Ну, так будет интересно. Конечно. По поводу Франции, первый раз это было 3 месяца, просто языковые курсы, но было за свой счет, и это было не так дорого, потому что 3 месяца, ну, это можно, на это можно потратиться, и не так долго вроде бы. Вот, языковые курсы, я ехала туда с единственной целью, это сдать экзамен на язык, для того, чтобы потом, у меня уже была последующая цель, чтобы поступить во французский университет, юридический факультет, это Пари-Д'Ассас. Вот. И почему я выбрала именно Францию, юриспруденцию Франции? Ну, во-первых, это язык и страна, и вдобавок это бесплатное обучение, потому что в других вузах, ну, допустим, в Англии это очень дорого, в Америке это, в принципе, неподъемная цена, в Австралии тоже, если я не смотрела, но наверняка тоже, как в Америке, может быть, подешевле. Вот, поэтому у меня была, значит, такая ступень. Язык французский, и далее в последующем поступление в Пари-Д'Ассас. Необходимо было, значит, сдать DELF, уровень B2, и написать вступительное сочинение эссе. Ну, я подумала, ну, если я сдам DELF, почему бы я не напишу эссе? Я считаю, что даже если задача очень сложная, если постараться, то все возможно, потому что есть такая пословица: без труда не вынешь рыбку из пруда. Оно действительно так. Вот, и поэтому я поехала учить язык. Выучила я язык за 3 месяца, в принципе, с нуля. Но сидела я для этого в библиотеках, очень много общалась, ходила в различные разговорные клубы. В Париже на тот момент были различные разговорные кружки, там, где, допустим, представители разных национальностей, из Мексики, я помню, американцы, россияне, поляки, вот они собирались все в кафе, может быть, где-то там, даже кто-то снимал какое-то помещение, и там был специальный кружок. И вот, и на каждый стол был француз, который объяснял, допустим, у кого-то проблемы с каким-то правилом, а грамматика во французском языке, она уже, ну, очень сложная, хотя я очень люблю грамматику французского языка. Вот, и там нам объясняли правила. Вот, и мы общались. По окончании я сдала этот DELF B2 на хорошем уровне. И потом, значит, у меня была вторая ступень, это, собственно, поступать в Пари-Д'Ассас. На тот момент, Эльвира, если помнишь, вот она, оказывается, и сейчас есть, но это уже грант президента Российской Федерации, а не республики. Да. А не республики. На тот момент это был республиканский грант, я на него подалась. И получила этот грант, и уже тогда я, когда получила, когда деньги нам пришли, я уже все сроки пропустила. Для Франции и для Австрии тоже все сроки пропустила. А деньги бюджетные необходимо было, как сказали, оприходовать в этом году. Ты заплатил. Вот. И если бы я откладывала на следующий год, наверняка я бы не потеряла эти деньги, но не хотелось. Я так боялась, что эта возможность просто уйдет, и рассматривала другие страны. Выбор пал на Канаду. Вот. Чем я руководствовалась? Значит, я подумала, что в Канаде все-таки там 2 языка, французский и английский, и, допустим, участие даже в английской части Канады можно будет использовать французский язык. Это как в моем представлении, я думала, что они взаимозаменяемые там в процессе общения. То есть, если кто-то не знает английского языка, можно легко перейти на французский, допустим, франкоговорящим, и тебе ответить на французском. Но потом расскажу, это оказалось вообще неправда. Вот, поступила я в Thomson Rivers University,
Он достаточно хороший университет. Это в магистратуру, да? Да-да-да, это, Мгм. знаешь, это магистратура, Мгм. вот упрощенно буду говорить, но формально она называлась постбакалавриат. Мне как-то Мгм. объяснили, что это эквивалент магистратуры, потому что бакалавриат это 3 года, и потом идет Мгм. надстройка, это магистратура, 1 год. Вот, это был международный бизнес. Почему? Потому что права там не было. И М. юридические школы в англоговорящем мире, они стоят особняком. Ну, потом Мгм. тоже расскажу. И они, во-первых, дороже, они стоят особняком, и там не все так просто. Туда не так, не то, что не поступить, а туда, если даже поступишь, отучишься, надо оставаться в Канаде работать, потому что, ну, канадское право, оно настолько специфично, Мгм. что, ну, я не риск... я на тот момент подумала, что, ну, мне это в принципе не надо, и программы дорогие по юридические программы, вот, и поступила Мгм. я в магистратуру международный бизнес, Мгм. вот. Из практических, значит, если вот ребята, которые нас сейчас слушают, если вы выбираете вуз, я вам на своих ошибках вот могу сказать, смотрите, что вы хотите. Допустим, если вы хотите остаться в стране, уехать из России и остаться в другой стране, смотрите визовое положение. Несмотря на то, что в Англии отличные туповые университеты, остаться после, допустим, курса менеджмента, магистратуры по менеджменту будет сейчас вот нереально. Если, допустим, вы даже будете юристом, остаться нереально умножить раз в 100. Я объясню, почему это Мгм. Мгм. нереально. Мгм. Есть такие страны, у которых есть специальные программы для студентов. В Англии раньше была такая программа, ее потом закрыли, если не ошибаюсь, в 2010-2011 году. То есть после окончания обучения магистратуры можно было оставаться на год в стране и искать работу. И на тот Мгм. момент рынок был очень хороший, и многие находили работу и оставались. Есть Мгм. ребята из Башкортостана, которые так и сделали. Мгм. Я предлагаю рассматривать такие страны, как Канада, потому что на тот момент, когда я училась, была специальная программа. То есть человек, который отучился, получил высшее образование, допустим, магистратуру, он остается уже, там, по-моему, даже было на 2 года, можно было искать работу. Мгм. Наверное, Австралия тоже имеет специальные программы для выпускников вузов. Вот это вот Мгм. первое, на что надо обратить внимание. Второе, допустим, если так интересно именно получить какую-то квалификацию и потом уже вернуться в Россию, тогда Мгм. надо смотреть на престижность вуза, на квалификацию именно, то есть на то, какие преподаватели, какие у них регалии, какие научные статьи они выпускали, насколько сильный выпускной состав того или иного вуза, факультета. Вот Мгм. на это смотреть. Ну вот Гульназ добавляет, что во Франции можно тоже остаться после магистратуры на год. И вот добавлю про программу, которую ты сказала, вот в Башкортостане, которая была в 2009-2010 годах, я не знаю, там нужно было, обязательно ли нужно было возвращаться, но сейчас вот, которое у нас есть в России глобальное образование, там обязательно нужно вернуться и 3 года отработать. Вот, иначе большой штраф. В размере в 3 раза дороже того, что тебе выдали. Ну тогда это огромный стимул вернуться. Да, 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 да. Мгм. На тот момент не было штрафа, штраф не был Да. прописан. Там Я, был, знаешь, да, я Юля? знаю, что я просто знаю людей, которые в итоге остались там, вот, в Лондоне тоже. Да, да. Мгм. То есть был такой момент, когда успели люди остаться. Ну, кто Мгм. захотел, как я, допустим, мы вернулись. И я Мгм. знаю, и ребята тоже вернулись, и они вот работают сейчас, поэтому Мгм. вот так вот. Мгм. Что еще? Э, Так, да, это первое, ты сказала, что нужно смотреть на визу. Второе, если ты собираешься вернуться, то нужно смотреть на престижность университета и преподавательского состава. Да, да, и вот, наверное, по специальностям, которые... Это в добавление к первому. Если кто-то, у кого-то цель именно остаться за рубежом, то надо смотреть, какие профессии у них входят в шортач-лист.
это тот список профессий, который необходим. Допустим, я точно знаю, что в Англии это медики, это программисты, это инженеры, математики. Они нужны. Вот. Наверняка, допустим, во Франции тоже есть такой свой список, в Канаде тоже есть список, я знаю, в Австралии, в Америке наверняка тоже есть список. Поэтому, если, вот, допустим, очень хочется уехать, и человек сейчас смотрит нас в 9-10 классе, наверное, надо посмотреть вот уже на 2 года вперед, забегая, вот этот shortage-лист, потому что вряд ли он изменится. Я точно знаю, что в Англии, вот как было у них недостаточно медицинского состава, так вот достаточно. То же самое программисты. Но вот с программистами, наверное, дело быстро меняется, потому что у них большой наплыв идет из Индии, вот из Индии очень много программистов в Англии. Они отличные ребята, очень хорошие, очень умные. Вот, поэтому конкуренция тоже уже нарастает. Наши парни очень... Поняла. А вот я хочу добавить, раз ты сказала про Индию, во время интервью ты говорила, что, например, в России мы конкурируем только с нашими соотечественниками, а за границей вам приходится прыгнуть выше себя, выше головы, потому что конкурируешь ты уже с другими представителями других национальностей и стран, и уже ты должен знать не только свою профессию, но и язык, и другие какие-то качества, да, soft skills, какие-то человеческие качества. Да, это совершенно верно. Потому что вот даже приведу пример, когда учишься на юрфаке, ну, в мою бытность, когда я училась на юрфаке, в принципе, мы же никогда не подавали на какие-то работы. Там даже было плохим тоном, когда я работала на полставки Башкирэнерго, некоторые лекции я пропускала, потому что по работе не могла. И вот некоторые преподаватели прямо смотрели на меня косо, потому что, ну, я понимаю, лекции надо, нельзя пропускать, но вот как-то даже не приветствовалось. И многие студенты говорили, вот ты сначала отучись, а потом иди работай. То есть вот как-то постепенно. Первая ступень учебы, вторая ступень работы. Когда я уже поехала в Англию делать law conversion course, это получается переобучение с российского юриста на английского юриста. Там наоборот приветствовалось, что студент постоянно подает на работы, потом проходит практики в юридических фирмах, проходит практики в бесплатных юридических консультациях, то есть делает все, что может, волонтерит, пусть даже он, я не знаю, будет помогать детям там, с ограниченными возможностями после учебы. И это тоже все помогает. Некоторые, это, конечно, плюс и минус, потому что некоторые студенты, они, допустим, просто делают галочки, какие-то баллы набирают, но они настолько несчастны, что, допустим, кто-то их, или родители, или они по незнанию пошли в юриспруденцию и попали в настолько жестокий мир английской юриспруденции, что им надо и учиться, им надо и языки учить, им надо еще и понравиться управляющим партнерам фирмы, чтобы их пригласили на практику. Им еще и надо делать очень много вещей, которые, ну, может быть, кому-то не понравится, но не всем, наверное, понравится там пойти волонтерить после учебы в какой-нибудь комьюнити-центр, общественном центре, когда можно там с друзьями встретиться. Вот. То есть действительно надо прыгать выше прыгающих, как говорят. Надо больше всегда нарабатывать. И сейчас молодежь, она стала прям какой-то гиперактивной. Мы разговаривали с моей Юлей, с моей сестрой младшей Юлей. Она, кстати, очень так стесняется, когда я... Не то, что стесняется, она не хочет, чтобы я вот так вот говорила, но вот скажу, что она сейчас работает в Нью-Йорке, в банке. То есть она работала в Лондоне, потом ей предложили должность в Нью-Йорке. Это для нее хороший карьерный рост. И то есть переехать в Нью-Йорк, в такой огромный город, в банк, она работает не на Уолл-стрит, но вот у них банк тоже один из топовых. Французский банк, кстати, BNP Paribas. Вот. И они сейчас набирают стажеров к себе в команду, младших сотрудников. И она говорит, вот они смотрят резюме, это вот всегда вот такие пачки, огромные пачки. И вот этих пачек она отобрала всего лишь 5. И эти 5, они прямо, ну я не знаю, это топ.
это топ-университеты, это топ-программы, это волонтерство, там вот такой список, пятерки, одни пятерки, то есть, ну куда еще выше? Вот вопрос. Там, я не знаю, сколько языков, они 5 языков в совершенстве, ну куда еще выше? И это очень большой стресс для студента, потому что надо везде успеть, ну это не всегда получается. Поэтому Да. Конкуренция, да, очень такая высокая. я бы сказала, она все с каждым годом больше, выше и выше идет. И если, вот есть, причем они набирают на позицию младшего сотрудника. И уже такое резюме получается. И уже такое резюме, да. И они прямо не знают, все хорошие, и они не знают, кого выбрать. И самое интересное, что, вот, наверное, ребята, которые слушают, самое интересное, что потом они, посовещавшись, пришли к выводу о том, что они будут брать человека, который работоспособный. Если в интервью они поймут, что, допустим, есть там Фред и Райан, у них одинаковые оценки, а вот Райан более работоспособный, и по резюме работоспособный, допустим, да, там у него больше он работал, и по его поведению, что он более дружелюбный, что он, как бы сказать, вльется в команду, вот они возьмут Райана. Может быть, даже если у Фреда будет больше пятерок или там больше чего-то такого интересного в резюме. То есть все сводится к таким простым вещам, несмотря на вот эту всю браваду, работоспособность и насколько ты хороший человек, ну, насколько ты хороший, адекватный человек, чтобы работать в команде. Просто, да, но... Да, я, знаешь, я хочу добавить, я в прошлое, так, у меня было 3 июня, у меня тоже был форум, и я говорила про эти hard skills и soft skills, что даже если у тебя есть знания, и вот ты сейчас это снова подтверждаешь, что если два одинаковых человека, и даже у одного будут больше знаний, больше хороших оценок, там, умнее, но выберут все равно человека, который более дружелюбен, там, у кого больше именно человеческих качеств. Да. Очень интересно. Я думаю, что очень полезно знать. Вот да. Это просто, не так ли? Казалось бы, стараются наработать очки в резюме, но в конце концов все сводится к простым человеческим качествам. Да, я работаю в Бангладеш, это тоже заметила. И вот Гульнас пишет, что человеческие качества, общительность, умение играть в команде. Сейчас на это очень смотрят, согласна. Гульнас работает и учится во Франции. Молодец, Гульнас. Тоже вот я к тому, что вот во всем мире вот такая тенденция. Я хочу сказать, что вот ты рассказала про Америку, про Англию, и вот так, везде так. Угу. Я тебя перебила, извини. Нет, здорово, что получается мы все равно какое-то рациональное зерно в этом есть, и мы думаем одинаково. Но вот хочу сказать, что все равно резюме, оценки, это очень важно. А вот это вот человеческие качества, работоспособность, это уже идет наверху, которая не то чтобы решающая, а вот как бы закрывающий такой момент, что вот это вот в конце, наверное, обсуждения отдела кадров, HR, это будет иметь значение, что они скажут, вот у него такие оценки, у нее такие оценки, но там, допустим, она более дружелюбная и так далее. То есть это будет такой в конце, это будет перевес. Просто, без образования, к сожалению, ваше резюме просто на стол не попадет. И без опыта. Да, это поэтому основа. Это основа, да, это основа. Да, согласна. Вот давай я вернусь к нашим вопросам, потому что мы их пропустили. Сейчас вот вопрос был, хотела бы ты еще пожить в Лондоне? Да, конечно. Я просто сейчас не буду раскрывать далеко идущих планов, и, может быть, это какая-то даже бизнес, не то что тайна, а не очень-то хорошо это будет сделать. Да, то есть, да, хотела бы, и вот есть определенные шаги в этом направлении. Хорошо, желаю тебе успехов, да, потом через какое-то время мы, надеюсь, что об этом тоже поговорим. Вот. Так, вот еще комментарий, что вот это, да, за 3 месяца. Получается, ты французский язык выучила за 3 месяца, да, во время вот этих курсов во Франции. Да, и я сейчас вам дам в эксклюзивном интервью эксклюзивный секрет, который так же прост, как вот мы с тобой, Эльвира, говорили о том, что человеческие качества являются в большинстве случаев решающим моментом. У меня мама преподаватель французского языка.
у нее склонность к языкам, и я думаю, что эта склонность передалась к нам. Вот Мгм. это первое. И второе, это тот лайфхак, который мне мама сказала. Она сказала, что французский язык, его, во-первых, надо проговаривать. То есть, если хочешь, даже и английский язык, любой иностранный язык. То есть, когда вы учите язык, обязательно проговаривайте и проговаривайте каждое слово. Это первое. Второе, допустим, берите какие-то параграфы. Лучше всего брать, допустим, диалоги на французском. Я делала так и с английским языком, и с французским языком. Берешь диалог и начинаешь его с чувством театрально заучивать, и ну, сам с собой потом делаешь такую некую постановку. Во-первых, дикция, во-вторых, словарный запас. И в-третьих, сами того не замечая, уже начинаете использовать вот эти связки, допустим, глагол, существительное, прилагательное, они все равно язык, он в связках учится. Уже начинаете использовать связки в своем повседневном общении. И вот во французском это очень, на мой взгляд, очень важно, и именно тональность. То есть если говорить как по-русски на французском будет некрасиво и неестественно, вот, потому что мы вот так говорим по-русски, а во французски, допустим, вот он вот так, Мгм. ну, допустим, qu'est-ce que c'est passé, avez-vous le livre, вот, то есть он вот такой вот, он очень Мгм. красивый, такой волнообразный язык, и поэтому надо слушать, допустим, аудио, да, ну, Мгм. сейчас много программ, я думаю, и Мгм. потом их заучивать прямо наизусть, и потом вы начнете этими фразами говорить. Английский язык мне очень, ну, естественно, грамматику никто не отменял. Есть, кто хочет французский язык выучить грамматику на отлично, это Ашет, грамматика французского языка Ашет. Мгм. Я могу, если, как бы сказать, на французском там половина букв не читается, но кто учит, он наверняка знает, это прямо must have. Ашет, грамматика французского языка, и там все досконально написано. То есть, если брать вот эту Мгм. грамматику, правила, а потом уже на него делать упражнения, и, как говорится, набить руку, у вас будет отличная грамматика. Я знаю грамматику французского языка намного лучше, чем грамматику английского языка. Мгм. И, может быть, так же, как и грамматику русского языка. Потому что вот настолько он мне в голову почему-то в голове сидит. Поэтому за 3 месяца реально, но я сидела очень много в библиотеках. В библиотеках сидела, грамматику учила вот эти вот слова, заучивала, тексты кусками, и ходила и постоянно общалась. Хотела, не хотела, я общалась на французском языке. С английским языком немножко посложнее у меня, потому что э, это травма со школы. Когда мы учим английский язык, и почему-то в конце 11 класса, ну, я не знаю, в моей школе мы вообще не разговаривали, для нас это было стыдно, потому что мы Мгм. боялись сделать ошибки, мы думали, что это как-то странно, ты же можешь по-русски друг с другом разговаривать. Вот. И поэтому английский язык, он меня и грамматика школьная, я ее неправильно поняла, и потом уже как-то было не то чтобы зазорно, а не с кем, наверное, общаться, и когда два человека русскоговорящих, может быть, Ильир по себе знаешь, почему-то переходит на русский язык, не на Да, английский. это сложно. Да, это Мгм. сложно. Поэтому вот английский язык, мои лайфхаки, вот чисто на моем примере, читайте книжки на английском языке и книжки художественные. Допустим, мне очень помогает чтение английской классики. Это Джейн Остин, «Гордость, гордость и предубеждение», и потом, э, скажем, все книги Джейн Остин, Мгм. Мгм. потом вся английская, например, как я сказала, ну, всю классику, которую можете найти, просто читайте. Может быть, даже некоторые люди не читают, потому что они боятся, они говорят, ну как, там же столько много непонятных слов, которые мы не знаем, и грамматических оборотов. Ничего страшного, вы читаете, читаете, читаете. На середине книги вы поймете, что когда вы говорите уже на английском языке, строите предложение, вы его построите правильно, только потому, что у вас где-то на подкорке остаются вот эти вот грамматические конструкции, которые вы до этого видели.
Потому что если думать сначала грамматическую конструкцию, а потом подбирать определенный словарный запас, то есть, допустим, это надо еще найти в голове, ага, как будет вот это на английском, правило, и ну, прямо вы очень долго будете соображать и предложение строить. А если у вас будет вот эта насмотренность, начитанность, вы сами не заметите, как у вас быстро и легко вылетают предложения. И еще вот такая интересная вещь, которую мне мама сказала, как преподаватель. Иногда читаешь, говоришь предложение или пишешь, и думаешь, что оно не звучит. Вот такой прием у преподавателей. Если звучит, то в 90% случаев ты грамматику правильно составил. А если не звучит, и тебе как-то некомфортно, тогда, значит, что-то неправильно в твоей грамматике. А для того, чтобы выработать вот это правильно звучит, вот это вот... Интуиция, да, вот это? Да, надо читать книги. Вот читать книги очень хорошие, опять-таки, очень хорошую английскую классику, потому что там, ну, и словарный запас, и грамматические предложения. Я боюсь читать современные книжки английские такого качества, потому что я не хочу вот этот вот, как не говор, а манеру принять на себя. Поэтому, ну, и классика, она всегда интересна. Вот. Поэтому это очень легко делать. Каждый может, не имея денег, просто имея интернет. Может быть, даже... Особенно сейчас. Да. Особенно сейчас, да. Или печатные ресурсы. Очень много книг. Поэтому... Хорошо, поняла. Вот это в книге «Башкор 2.0» целый раздел есть с твоими советами, как читать книги. Я вот это вот запомню, как изучать языки. Очень полезно, вот пишет, очень интересно. Да, спасибо большое вот за твои советы. Я думаю, некоторые даже записали. Так, у нас пишет, что с английским у меня тоже травма некая со школы, до сих пор есть немного. Да, у нас у всех это все есть. Я вот тоже за границей замечаю, что все-таки даже вот в других странах, изучая язык в школе, они могут говорить на улице, а мы изучаем 11 лет, и мы не можем говорить, да, такое у нас есть. Да. Вот. Поэтому нужно, да, самим изучать и просто говорить. Конечно, используя словарный запас. Я еще хотела спросить, раз уж про языки, то как у тебя с башкирским языком? Ты, получается, сейчас свободно говоришь на русском, французском, английском и также на башкирском, правильно? На башкирском языке я говорю на бытовом уровне, что мне очень это не нравится в себе, потому что это родной язык, и его надо знать очень, очень хорошо. Поэтому я хочу изучать башкирский язык, и вот сейчас я ищу, может быть, Эльвира, кстати, если или кто-то вот из слушающих порекомендует хорошую платформу для изучения башкирского языка, я буду очень благодарна. Потому что у нас есть словарь башкирского языка, у нас есть книги по башкирскому языку для детей, но я просто не знаю, с какой стороны подойти к нему. Вот. И вроде бы мы знаем этот язык, но в грамматику это ноль абсолютный. И плюс мне папа сказал, что он в башкирской школе учился, он говорит, ой, башкирский язык такой сложный, грамматику он тоже не понимает. Ты знаешь, мне кажется, ты преувеличиваешь, потому что многие, кто говорят на самом деле нормально на башкирском языке, они преувеличивают, что не знают. Вот я сколько с вот у меня подружки, знакомые, общаюсь, они просто, все-таки это, наверное, тоже такой комплекс, потому что все там в деревне там спокойно говорят, и так как вы не практиковали, некоторые, кто в городе вырос, да, они не практикуют язык, и им кажется, что не знают, но просто нужно, опять же, стоит только заговорить. И я вот все девушки, с которыми общаюсь, они вот на самом деле знают, я просто вижу, и для этого у меня тоже были кое-какие идеи. У меня же есть английский speaking club. На самом деле он изначально должен был быть как башкирский, но потом я тебе, если что, еще напишу. Вот, поэтому вот это на самом деле, я думаю, что это преувеличиваешь, тем более, что ты когда выступала на презентации, ты вначале на башкирском говорила. Вот, и тем более вот у тебя есть склонность к языкам, я думаю, что это все у тебя, вот в голове все у тебя есть. Вот. Спасибо. Да, нас это очень вдохновляет. Я тебе еще напишу, да, вот эти ресурсы. У нас вот из Англии, у нас есть чат тоже заграничных башкир, там вот тоже из Англии молодой человек писал про обучение, тоже расскажу. Вот, и у нас остается где-то 15 минут.
Так, вот Гульнас советует еще читать книги на башкирском, читать и читать точно так же, как и с английским. Да, я согласна, я тоже думаю, что читать, вот, и главное читать то, что тебе нравится. Единственное, даже вот если читать какие-то более старинные, ну, более, там, которые книги, которые написали там лет 60 назад, могут быть знакомые, незнакомые слова, которые, например, не употребляются, даже для меня незнакомые слова, которые, ну, я вот считаю, что вроде как, ну, все в совершенстве знаю, но могу какие-то, ну, устаревшие слова там появляться. Вот, я задам вопрос, который пришел ко мне на почту, на электронную почту написал наш вот из Санкт-Петербурга он жил, живет ну, на две страны, предприниматель, вот он написал, что у него дочь, выдержав конкурс более чем 100 человек на место, поступил в Институт театра и кино Калифорнийского университета в Лос-Анджелесе, и первый год они не стали подавать на стипендию, но вот сейчас хотели бы подать на стипендию. Может быть, есть какие-то знакомые, которые могут, которые занимаются вот этими грантами, или вообще, может быть, вы знаете какие-то стипендии и гранты. Но я, например, знаю только вот про, я, например, знаю про вот это глобальное образование называется в России, которое может, и обязательно нужно будет вернуться 3 года отработать. Может быть, ты что-то посоветуешь, какие-то, или нужно в какой-то определенной, в каждой стране зайти на какие-то сайты, да, может быть, вот у тебя есть какие-то советы по этому направлению, по грантам в разных странах? Я бы, наверное, выделила несколько моментов, на которые я хотела обратить внимание вот этого человека. Во-первых, я бы не советовала искать в интернете людей, которые будут заниматься, как бы сказать, выбиванием и продвижением заявки грантов. Почему? Потому что просто можно напороться на мошенников. Столько мошенников в сети. И тогда, когда кажется слишком хорошим предложение, оно, ну, скорее всего, это будет от мошенника. Поэтому, если это даже не мошенник, то самое большее, что они могут сделать в продвижении вот этой заявки, это помочь оформить пакет документов. И потом уже, если грант будет получен, взять за эту определенную сумму денег. Поэтому, ну, для того, чтобы не уменьшать вот эту сумму гранта, я думаю, пакет документов можно и самим оформить. И они даже это лучше сделают, чем организация. Потому что организация, допустим, это будет уже поток, вот этот человек, если заявку писать, там же и наверняка какое-то мотивационное письмо, там или заявление. Человека, тем более эта девочка, она наверняка талантливая, раз такой выдержала 100 человек на место, она сама лучше это сделает. То есть я бы не стала обращаться к посредникам. Это вот первое. Второе, посмотрите альтернативные пути. То есть, наверное, начать надо с общего. Да вот есть Калифорнийский институт. Необходимо обратиться к конкретному человеку, который занимается стипендиями, потому что в каждом институте есть вот этот офис. Обратитесь к этому человеку, напишите полностью, отпишите, сделайте ему такое письмо, которое будет задевать чувства этого человека, чтобы, прочитав это письмо, вот этот специалист сказал: такая умная девушку. Это первый вариант, самый общий, но в этом варианте представляете, сколько много девушек, парней пишут вот этому человеку. Там просто может случиться так, что у нее будет глаз как бы замылен, и она пропустит эту заявку. Поэтому там просто вам надо будет конкурировать с сотнями тысяч, наверное, заявлений, которые придут к ней. Второе, это более специальное. Допустим, найти какие-то театры. Америка, это же Бродвей. Допустим, если обратиться к режиссеру какого-то театра, или в Калифорнии, или в другом штате, в Нью-Йорке, и сказать, что смотри, вот у меня вот такое портфолио есть, я выдержала вот 100 человек на место конкурс, но у меня нет денег по определенным. Америка — это страна возможностей, надо просто каждую возможность использовать. То есть если главному режиссеру этого театра, допустим, понравится девушка, он скажет, театр будет, понравится этот студент, он скажет, театр может выделить деньги, в принципе, для театра, я думаю, 60, вот эти вот, как ты мне сказала, $65 000, да? Да. Ну, это очень мало. Они, допустим, скажут, мы выучим ее, потом она придет и будет у нас
в классном сделать наш состав лучше, вывести на новый уровень. Допустим, да, это вот второй вариант. Третий вариант — это различные благотворительные фонды, которые помогают студентам одаренным. Потом четвертый, вот даже я бы не побоялась, напишите актерам, которые, вот допустим, наверняка у девушки есть какие-то актеры, на которых она равняется. Ну, я сейчас говорю, может быть, такие очень вещи, которые не каждый осмелится сделать, но мы живем один раз, и это не стыдно, если есть мечта, не стыдно к ней идти. Допустим, если бы я хотела поступить в театр так сильно, что выдержала конкурс, и у меня, допустим, моя икона — это Мэрил Стрип, я бы написала Мэрил Стрип. Или, допустим, я бы написала Роберту Де Ниро, если бы я была мальчиком. Или, я не знаю, другим актерам. У них большие фонды благотворительные. Наверняка они даже и многим и помогали. Потому что я вот по себе знаю, когда мы учились в университете в Лондоне, мы с подругами думали, вот сколько много интересных, талантливых ребят. Почему? А вот у них просто нет денег на обучение за границей. И у всех всегда вот эта вот идея есть в голове заниматься благотворительностью, потом уже когда у самих финансовое положение поправится. Поэтому у каждого человека это есть. Люди намного лучше, чем мы о них думаем. Не все такие скряги. Я думаю, что стоит... Вот столько много возможностей. Я вот сейчас то, что вот я подумала, сказала, наверняка у них еще будет плюс 10 вариантов. Пробуйте, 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 и только не бойтесь. Потому что если искренне хотеть, то получится. Классно, классные советы, спасибо большое. Я с тобой согласна, и на самом деле это то, что работает, и то, что ты про людей сказала, это, да, люди, хороших людей очень много, даже больше, чем мы думаем. И вот Гульназ подтверждает, который во Франции учится, когда хотела во Францию поступать, смотрела на сайте университета список преподавателей, сотрудников, потом находила их почту и писала им лично. Отвечали, кое-кто даже продвинул мое досье. Вот на самом деле вот два примера. Для меня еще твой пример очень яркий, и вот Гульнас, который вот во Франции учится, яркий, потому что вы после университета, после бакалавра, кто-то или после специалиста уже после этого стали покорять заграничные университеты, а многие же после университетов как бы наоборот... у них вдохновение заканчивается, они говорят, что я уже отучился, что уже мне поздно учиться, надо уже работать, вот, и на самом деле вот очень вдохновляют ваши примеры в этом плане, вот то, что ты после университета еще продолжала обучение, и вот, кстати, у нас первая часть темы была про зарубежный университет, как поступить, вторая часть темы — это как легализовать, да, свое обучение, коротко про это расскажешь, ты, получается, квалификацию проходила уже в Лондоне. Да, да, это был уже осознанный выбор, потому что если Франция, это было такое дуновение души, которое вызвано было чисто эмоциями, а Франция это уже, Англия это был уже прагматичный выбор. То есть я подумала, чем я хочу заниматься в жизни? Юриспруденцией. Хочу ли я достигнуть хорошего профессионального? Потом следовал вопрос, кто является наиболее топовыми юристами и фирмами английские, американские, как это достичь. Это очень прагматично звучит, но так и было. Могу ли я поехать в Нью-Йорк? Нет, потому что это дорого, это далеко. И там огромная конкуренция, потому что если работать в хороших фирмах, то это только выпускники Гарварда и Йеля. Это мне сказал американец. И потом я подумала, тогда Лондон. На тот момент у меня уже в Лондоне, в Англии жила сестра младшая Юля, и я уже приехала к ней на квартиру. То есть мне очень повезло. У меня уже был человек, к которому я приехала, Юля, который мне помогала всячески. И материально, и с жильем. То есть у меня голова в принципе не болела вот по этим бытовым вопросам. У меня была цель учеба. Я выбирала институты прямо целенаправленно, смотрела на определенную программу. У меня очень специфичная программа, это GDL, Graduate Diploma in Law. Это в 1 год изучаются все 7 основ английского права. И хороших университетов, которые предлагают эту программу, не так много в Англии. Поэтому я подавала в 3,
в Сити University, еще какой-то университет, я забыла, еще какие-то 2 университета, тоже хорошие, топовые. Прошла я в Сити, во все 3 я прошла. Для меня это было очень, прямо я обрадовалась, я думаю, я такая молодец. Хотя, когда я подавала заявку, я думала, что меня никто не примет. Я думаю, ну ладно, бумаги не жалко. Вот, и, значит, прошла я все 3 и выбрала Сити, потому что у них отличная программа GDL, и у них отличная теоретическая составляющая. Там в Сити учатся, проходят GDL баристеры, а баристеры — это судебные адвокаты в Англии, но они считаются прямо топом. И они, на самом деле, это очень умные ребята. Вот. И настолько хорошую теоретическую подготовку дает этот университет, что вот я прямо была поражена. Вот. Поехала я туда и прошла этот курс GDL. Но, наверное, на момент, когда я проходила этот курс, я не совсем понимала, как это будет на практике. На практике необходимо было потом пройти еще один курс, это, то есть 2-й год обучения, это уже практическая часть, Legal Practice Course, LPC. И вот после LPC необходимо было подаваться еще на тренинг-контракт, это получается как двухгодичная стажировка. Итого 4 года обучения. И уже когда я училась на GDL, я подумала, что 4 года обучения в Лондоне без особой такой финансовой поддержки это сложно. Я начала искать работу. И работу в какой-нибудь интересной сфере права, которая мне нравилась. Всегда нравился арбитраж. А тут была возможность подаваться на международный коммерческий арбитраж. Я прошла GDL, и потом получила работу в Брюсселе, международный коммерческий арбитраж. То есть legal, практическую часть, я на нее не пошла, я ее не закончила, потому что я получила работу и подумала, что, в принципе, моя же цель была работать в области права, и в такой, в очень такой привилегированной сфере, скажем так, международный коммерческий арбитраж. Поэтому я приняла предложение на работу. Но вот мой путь, который я сделала, можно было сделать короче. Если кто-либо из смотрящих ребят хочет получить степень солиситора, это практикующего адвоката, практикующего юриста в Англии, необходимо, есть такой путь, как получить адвокатский статус в России, и потом уже сдать квалифицирующий экзамен в Англии. Наиболее короткий, трудоемкий, конечно, но наиболее короткий и не такой затратный по финансам. Вот, если вы хотите получить степень, подтвердить юридическую квалификацию в Англии, то есть вам надо стать адвокатом в России, потом сдать экзамен, который состоит из 2 ступеней также, и вы получите статус солиситора в Англии, не учась ни одного дня в Англии. У меня лайфхак. Это лайфхак, да, но немногие его делают, потому что очень трудно работать и учиться. Допустим, практикующему адвокату очень сложно будет, если только ночами, конечно, сидеть и учить английское право, но это сложновато, но это все возможно сделать. Также вот хочу сказать, для медиков, которые, может быть, нас смотрят, есть такая же система, называется PLAB. У меня старшая сестра медик, вот она эту систему прошла, поэтому мы знаем ее от и до. Она медик, работала долгое время в Уфе. Она врач-кардиолог. Потом она правда, пошла в Англию на магистерскую программу, потому что она хотела посмотреть, нравится там ей, не нравится, и насколько, получить какую-то адаптацию в Англии. И поняв, что она хочет действительно оставаться в Англии, она сдала тесты. Не тесты, а вот этот экзамен PLAB. И тоже сейчас она работает в Англии. Вот. И хочу сказать интересную вещь. Когда моя сестра учила английский язык, она пришла к своему главному врачу для того, чтобы она подписала ей рекомендационное письмо, когда она уезжала в университет. И, значит, главный врач, хорошая женщина, она сказала, говорит, Альфия, а куда ты думаешь, что тебя кто-то там врачом возьмет работать? Может быть, ты еще и кардиологом в Англии будешь работать? И моя сестра так расстроилась, потому что она подумала, карьеру она в России уже сделала, в Уфе, отличное место, а тут она едет на пустое место в Англию. И вот сейчас она кардиолог в Англии. Поэтому действительно, она сказала, ты думаешь, что тебя возьмут кардиологом? Но действительно, она добилась своего. Поэтому
На тот момент было Кто-то нереально. вдохновляет, кто-то наоборот, но на самом деле не нужно обращать внимание, вот как ты уже сказала до этого, все-таки, если у тебя есть цель, нужно к ней идти. У нас остается 23 секунды. Давай. Привет. Я просто долго сохраняла. Сейчас у меня грузится в IGTV, и там нужно было написать название, поэтому я долго не выходила. Давай, да, на чем мы прервались, логически завершим. Сегодня у нас были две темы. Это первое, как поступить в зарубежный вуз, и второе, это как если у тебя уже есть образование, как это легализовать в другой стране. Так, ты на эту тему уже все сказала или что-то там есть добавление по поводу вот легализации? Потому что у нас изначально вообще с Лилией было 4 темы, это третья тема, это тоже очень интересно, сейчас я скажу даже, по поводу того, что сейчас происходит в мире, как изменилась работа юриста из-за пандемии и какие запросы поступают от клиентов. И четвертое, это форс-мажор и завещание было. Я думаю, мы в следующий раз это продолжим, на остальные две темы. А сегодня вот завершим наши две первые темы. По поводу, да, спасибо, Эльвира, темы, остальные две темы, они более профессиональные, это, думаю, тоже будут интересны. По поводу подтверждения квалификации я все, что хотела, коротенько сказала, потому что деталей много, и ну, если кому-то интересно, я думаю, ну, могут или тебе написать, или мне написать, ну, или, в принципе, посмотреть в интернете очень много информации. Хорошо. А вот еще хотела такой вопрос задать, потому что меня часто спрашивают, ну, у меня вот, так как я много кого знаю, спрашивают, подскажи такого-то юриста, подскажи такого-то юриста, а вот к тебе как именно по профессиональным вопросам, по каким именно вопросам к тебе можно обратиться? А по профессиональным вопросам можно обратиться по английскому праву, по российскому праву. Спектр очень широкий. Допустим, пример. Международный коммерческий арбитраж. У нас недавно было дело в Лондоне, в LCIA. То есть такие крупные проекты мы тоже ведем. Потом у нас есть мелкие проекты для иностранцев. Мелким я называю, допустим, составление завещаний, составление брачных договоров, составление порядка соглашения с супругом или с бывшей супругой о порядке общения с ребенком. Далее бракоразводные процессы, споры о детях, споры об имуществе, раздел общих долгов супругов. То есть вот это вот более семейное право. Потом мы переходим к уголовному праву. У нас даже было одно дело о мошенничестве, кстати, в Санкт-Петербурге. Вот. Потом у нас было дело, связанное с уголовным делом, которое мы выиграли, прошли все 3 инстанции. Кассация, вот у нас недавно была, ну как недавно была в феврале, это, получается, истребование квартиры из-за незаконного владения. Вот с этим гражданским делом связано дело о мошенничестве, потому что там были поддельные документы. Потом проверка договоров, сопровождение договоров для иностранных инвесторов, регистрация фирм для иностранных инвесторов, для российских также бизнесменов за рубежом. Получается, к тебе могут обратиться иностранцы, которые ведут, ну, у них есть дела в России, а также наши соотечественники, которые живут за границей, также могут обратиться. Да, совершенно верно. Например, они в Европе, если у них какие-то вопросы, да? Да, и причем круг вопросов может быть абсолютно разный. И то, что вот ты сказала, в Европе, Англию мы сами охватываем, Россию тоже сами охватываем. Допустим, есть такие запросы, как Америка, у нас есть американские клиенты, есть такие запросы, как Индия, по-моему, даже были, и Европа. У нас есть партнеры, поэтому если будет затронута какая-то вот эта юрисдикция, допустим, Германия, то и это тоже мы сможем сделать. Самое интересное, то, что нас отличает, это, наверное, профессионализм, и по цене у нас будет намного меньше, чем в топовых юридических фирмах, но с таким же качеством. Потому что в юридические фирмы, они большие, их надо содержать, и ну, там очень большие у них затраты. А поскольку у нас фирма, она не такая большая, можно сказать, даже прибытковая, ее не так
затрат на ее содержать, и поэтому, соответственно, цена для клиента будет меньше. И потом, о чем бы я бы хотела потом еще с тобой поговорить, это вот эти два вопроса, как изменился подход клиента во время пандемии. Мы очень чувствуем, что и до этого многие клиенты хотят очень хорошую работу за прямо не то что минимальные, но намного меньшую цену. И это экономическая реальность, потому что если раньше могли платить партнерам лондонским по 800 фунтов в час, то сейчас уже бизнес начинает экономить. То есть, ну, это уже нереально. Поняла. Да, я поняла вот эту тенденцию. Там есть две тенденции, которые хорошо мы с тобой потом обсудим. А давай, мы же можем сейчас вот первые две темы завершить, да, уже завершать? Тогда я бы попросила тебя дать советы для 10-11 классов, вот для тех, или вообще для тех, кто уже в университете учится, но хочет продолжить образование за рубежом, или же хочет вообще профессионально развиваться за рубежом. Ну, в первую очередь, наверное, какие-то вот человеческие качества, как вообще все-таки вот какая-то системность должна быть, да, вот, ну, вот в этом направлении что нужно делать? Правильно Эльвира сказала, должна быть системность, должен быть план действий. Этот план, не бойтесь, если он будет меняться, если вы будете его потом как-то подкорректировать в соответствии с вашей ситуацией. Надо четко знать, что ну, много будет трудностей, не все получится сразу, может быть, что-то не получится. Поэтому надо быть очень гибкими, именно иметь вот этот вот, оставлять двери открытыми, я имею в виду в плане сознания, не думать, что вот я хочу поступить в этот институт, а потом работать там, и если вот это не получится, то все, моя жизнь кончена. Этого ни в коем случае делать не надо. В какой-то момент придет отчаяние обязательно, или когда не сможете поступать, и, допустим, по каким-то причинам вас не будут брать. А вот, скорее всего, когда, ну, просто не будет финансов, потому что, ну, это очень дорого учиться за рубежом, если только не богатые родители и не стипендия. Вот, поэтому не бойтесь, есть миллион возможностей, вот как мы рекомендовали сейчас девушке театрального вуза, которая поступила. Ну, на самом деле у нее столько, такая талантливая, ну, раз она такой конкурс выиграла, я уже так думаю, что, ну, просто ей нельзя этот талант так оставлять. Поэтому, если у вас желание, тоже нельзя его просто так оставлять. Поэтому есть миллион возможностей. Обязательно будет, допустим, говорить «нет». Вот кто-то обязательно вам скажет «нет». Скорее всего, там, на 100 заявок скажут «нет», 101, возможно, будет «да». То есть всегда какой-то положительный результат он будет. Потом даже когда вы уже будете учиться в институте, у вас будет финансирование, там вам необходимо будет искать работу. Вот, наверное, работу искать это сейчас очень сложно, потому, ну, во-первых, у нас сейчас какая обстановка, и во-вторых, сейчас ну, экономит на сотрудниках, поэтому там тоже будут говорить «нет» очень много раз. И это, я думаю, искусство перевернуть это «нет» в какой-то позитив. Допустим, если вы подавали много заявок на определенную работу, и вам сказали «нет», вы вот это «нет» немножечко дальше продвиньте. Вы напишите вот этому HR-специалисту, а почему нет? А, допустим, специалисты HR, ну, они Всем привет еще раз. У нас сегодня, видимо, такая энергетика с Лилей сильная, что, ну, эфир прервался сначала, час прошел, потом вот второй раз прервался, там уже батарейки села, поэтому, но мы все-таки хотим завершить, мы же не можем на полпути оставить, поэтому мы хотим вот с Лилией логически завершить наш прямой эфир, и сейчас послушаем совета Лилии для наших поступающих, для тех, школы, университеты и тех, кто хочет работать за рубежом. Лилия сейчас появится. Еще раз привет. Да, давай заново тогда. Я тут эфир удалю, который вторую часть, да? Ты можешь дать советы вот ребятам, кто хочет учиться или работать за рубежом? Да, конечно, с удовольствием. Так, для ребят, которые 18, 11 класс заканчивают, сколько, 17, 16, 17 лет, наверное,
вот если рассматривать Англию, Францию я не знаю. В Англии необходимо сделать еще будет 1 год. Это pre-university. Вот. Сложновато. Или, допустим, учиться уже в частной школе в Англии дороговато. Вот. Поэтому, возможно, есть смысл получить какую-то специальность образования в России. Допустим, я за технические специальности, потому что юриспруденция, ее очень сложно потом подтверждать. И для того, чтобы свою нишу найти, очень затратно по времени и по финансам тоже. То есть это надо будет прямо вкладываться. Технические специальности, они проще. Именно по времени, когда в работу потом уже выпускник ищет, и он может везде работать. Допустим, программисты могут работать в Англии, в Европе, в любой стране, в Америке, ну, где смогут найти работу. Вот, если, допустим, человек уже получил какую-то специальность в университете здесь, в России, потом ему будет легче сделать магистерскую программу, это год, это не так затратно, и уже таким образом вот, как бы трамплином перепрыгнуть именно, потом искать уже работу. По поводу юриспруденции, многие спрашивают, надо ли им магистерскую программу, допустим, мастер в бизнес-лоу, или мастер там, в международных отношениях, или мастер в M&A, в сделках M&A, именно по английскому праву получать. Я думаю, что это мой сугубо личный взгляд. Я думаю, что сейчас на настоящем рынке юриспруденции будет не так востребовано, потому что программы, они дорогущие. Допустим, если для студента, для европейца, для англичанина программа будет стоить, ну, грубо говоря, это нереально, это не актуальные цифры, я грубо говорю, 10 тысяч фунтов, то для неевропейца, не англичанина это будет 20, может быть, даже и 25 тысяч. Ну, плюс еще Испания, да, Англия, она очень дорогая страна. Поэтому потом никто не гарантирует после магистра получение работы, потому что все равно степень магистра в Англии по праву, она вам, вот эта мастерская программа, она не дает потом какого-то права практиковать, не дает вам право подавать на лицензию солиситора. То есть, ну, это вроде бы как полезно, но с другой стороны, ну, бесполезно, да, если можно так сказать. Вот. Поэтому выбирайте соответствующую специальность и выбирайте соответствующий курс. Если же вы уже работающий профессионал, то смотрите, очень много таких путей, как для, допустим, российских адвокатов. Да, я сказала, есть соответствующая программа, которая соответствующий экзамен, если адвокату российскому уже профессионалу сдать английский экзамен, то можно получить статус солиситора. То же самое для работающих медиков. Если сдать экзамены, называется ПЛАП, медикам, которые имеют уже, ну, которые имеют право практиковать медицину здесь, в России, они могут сдать ПЛАП и уже быть лицензирован, и право на практику медицины в Англии. Что и сделала моя сестра. Я говорю это сознанием, потому что я сама прошла этот путь, и моя сестра Альфия прошла этот путь. Моя сестра, младшая сестра, она математик, финансовый инженер, поэтому она сразу училась по магистерской программе в университете Борвик, и потом уже там осталась работать. У нее, наверное, было меньше всего проблем с поиском и получением работы. Только вот именно из-за ее специальности. Поэтому эти ну, вот... да, ты всегда говоришь, что техническим специальностям легче вот именно за границей, да, обучаться. Да. Математикам, инженерам, ученым легче, потому что они вкладываются в эти системы, и там интереснее работать. Вот. И, конечно, и вот даже вот элементарно, если говорить про языковые требования, у них меньше баллов требуется, например, при поступлении даже, чем для нас, для юристов или для тех, кто социальными вопросами занимается. Да, совершенно верно. То есть у нас должен быть, потому что единственные наши навыки это говорить и писать. Если медиков там, конечно же, это навыки, которые на последнем месте стоят, но у медиков писать. А вот у нас говорить и писать, поэтому мы должны говорить и на высшем уровне, писать тоже. Вот. Поэтому сложнее нам с языком. Но если, допустим, душа лежит к юриспруденции, то не стоит отчаяться, есть пути, но будет просто посложнее. Согласна. Спасибо. Но все это возможно, потому что вот у нас есть такой яркий пример. Спасибо тебе большое за такие классные советы, за интервью.
Очень полезно было, очень вдохновляюще, я думаю, что для ребят. Вот, еще в записи посмотрят, потому что меня попросили оставить, сохранить эфир. Вот, поэтому все, спасибо тебе огромное. Еще проведем следующий эфир уже на более профессиональные темы. Спасибо тебе, Эльвира, и спасибо всем, кто слушал. И вот ты говорила об определенных девушках, Гульнас, по-моему, которые во Франции тоже. Рада за Гульнас, молодец, большая. И кто за рубежом, кто учится, всем удачи, и все вы большие молодцы. Кто только на начале этого пути, не отчаивайтесь. И всегда, если есть какие-то вопросы, и Эльвира, и я, мы можем помочь. Да, задавайте вопросы уже конкретные, если есть. Да, спасибо вам большое. Ира, за организацию. Спасибо, Лиля, спасибо тебе. Всем хорошего Пока. дня. Всем пока. Пока. Пока-пока. Завершаю. Спасибо большое Лилии Акучуковой за то, что была с нами. Она является адвокатом в России и Англии. И сегодня она рассказала нам о том, как поступить в зарубежный вуз, и для профессионалов, как, особенно для юристов, какие возможности есть, чтобы легализовать свой диплом за границей, а также о том, как изучать языки, как идти к своим целям. Очень классное интервью было. Спасибо всем, кто с нами был, кто задавал вопросы. И мы еще с Лилией встретимся и поговорим на более профессиональные темы. Спасибо вам большое.